Кажется, на балконе что-то движется. Опять голуби? Они меня достали. А вдруг это суперкот-ниндзя? Если это суперкот, пусть сначала запишется. На позиции. Опять он... Привет, робот-дружок. Ай! Шлем защиты от роботов активирован. Это просто пылесос. Веди себя серьезно. Он начал первым. Готовится? Держитесь, я наклею стикер. Не двигаемся, ждем сигнала. Он сел, Побежден! Стикер, сейчас! мы победили, переименуем.